черный. Вверх. Тут хорошо. Вокруг сияние. Внизу трудно дышать. Плохо жить. Ты меня отпускаешь? Ты меняешься. Я буду идти там, где сияние, но рядом с тобой. Не понимают, как ты видишь. Боятся. Устал. Ты и другие люди сильные. Вы можете убить всех. Я пойду с тобой. Ты знаешь, нужное мне. Пока не могу понять. Что-то важное. Здесь много голодных. Считают тебя пищей. Вы все носите вещи. Я тоже хочу, как ты. Thank you.
Смотри, я как ты. С вещами. Ваши дома? Какие высокие! Вы сделали город? Какой огромный! А почему теперь ваши внизу? Почему так мало? Вы убили всех. Своих. Странно. Глупо. Зло. Какие бы планы относительно него я ни строил, маленький черный повсюду следует за мной. Будто я никогда не хотел его смерти. Будто нас связала судьба. Пора идти. Ты не видишь их, да? Вы не умеете видеть? Красные, злые.
Крылатые, красные, сильные. Смотри, их много. Thank you.
большой, но глупый. Крылатые очень быстрые. Устал. Но я работаю. Иногда вижу дверь. Тебя зовут из-за двери. Почему? Мы идем в полис. Вместе. И будь что будет. Малыш не захотел уходить. Что-то держит его рядом. Пока не могу понять, что. Впрочем, я этому обстоятельству рад. Он помогает мне. Там кто-то есть. Отсюда трудно видеть. Там люди. Боятся, что на них нападут, но не злые. Кто такой? Все гаразд, мужики. Приберіть стволи. Це ж рейнджер з полісу. То ти на кільце зібрався? Тоді поспішай. Там якась метушня, навіть нас пропускати не хотіли. Можеш поторгувати з хлопцями. У нас перекур ще хвилин на 10. Потім рушимо далі. Бери, дорогу! Такой патрон нигде больше нет, слушай. Дорогой, ты такой во сне только видел, а у меня есть. Покупай! Слушай, котёнок, на мутант лучше нет. Давай, дорогой, я тебе патрон поменяю. Зажигательный. Барашек сейчас нет, из мутанта можно шашлык жарить. Мина — это кацо, как музыка. Слышишь? И на душе хорошо. Слышишь, да? Приходи, дорогой. Ну, пока. Впереди люди. Ждут нас. Хотят убить. Не знают, что мы уже здесь. Входы, выходы, люки, вентиляция. Пленный брат! Пойдем вперед! У нас пойдет! Теперь перекрытие! Товарищи, нас потеряли!
Тебе!